В эфире телеканала «Итоги дня», в студии Надежда Саханская. Здравствуйте. В начале выпуска об основных темах. Заработал автоземник от границы Хангаласского района до села Солянка Аймиконского района. Разрешено движение транспорта весом до 10 тонн. Якутия презентовала свои успехи и достижения на дне строительства и ЖКХ на форуме «Россия». В 2023 году введены рекордные показатели квадратных метров жилья, коих не было с 90-х годов. Высокотехнологичный онкоцентр откроют в конце января в Якутске. Республиканский онкоцентр станет одним из крупнейших на территории Дальнего Востока. Регионы получат возможность ускоренного расселения аварийного жилья. В Мирном ведется активная работа по программе переселения граждан из ветхого и аварийного жилфонда. Эстафета флага первых зимних международных спортивных игр «Дети Приморья» прибыла в Якутск из Владивостока. Игры пройдут с 18 по 23 февраля в городах Приморского края. С 22 января на ледовом автозимнике через реку Лену Якутск-Нижний Бестях увеличили грузоподъемность. Разрешен проезд транспорта весом до 20 тонн. Упрдорвилюй настоятельно рекомендует не превышать допустимую грузоподъемность и строго соблюдать требования установленных дорожных знаков. Автозимники открыли и на региональных автодорогах Умнас и Алдан по приказу Укравтодора Республики. Так, в Хангаласском районе на участках сезонной дороги село Улахан-Ан, село Титары разрешили движение транспортных средств общей массой до 5 тонн. Село Титары, граница Алекминского района, до 10 тонн. Кроме того, в Тампонском районе открыли автозимник, поселок Джибарики-Хая, Охотский перевоз с ограничением веса автомобиля до 4 тонн. Тем временем в целом по Якутии увеличена грузоподъемность нескольких автозимников до 25 тонн. Ежегодно на территории республики открываются 94 участка, в том числе 5 ледовых переправ. Грузоподъемность от 20 до 30 тонн ориентировочно планируют увеличить в конце января по следующим направлениям. Джибарики-Хая, Синск, Алекминск, Белькаче, Найба, Усть-Янский район, поселок Андрюшкино, село Колымское, Усть-Куйга, Депутатский, Белая гора, а также Белая гора, Чукурдах. В Якутии в этом сезоне намерены доставить по автозимникам более 730 тысяч тонн различных грузов. Сегодня предприятия все работают, при этом в штабе района поднимали ряд проблемных вопросов, в частности, это Верхоянский район, Абыйский, Сунтарский, где мы обратили внимание и, как говорится, сигналы уже взяты в работу. Координация со стороны правительственной комиссии, оно еженедельное, и, можно сказать, ежедневное, и цель такая, чтобы завести полностью весь груз. Субботнее утро в селе Иенгра началось с неприятного известия. Около 8 утра была приостановлена работа котельной. Сбой произошел из-за неисправного насоса, что привело к падению давления в сети водоснабжения. В домах резко начала падать температура. В некоторых квартирах столбик термометра опустился до 0 градусов. Подобная ситуация в Иенгре была в октябре, когда из строя вышли сразу несколько объектов котельного оборудования. К устранению аварии подключились предприятия энергетического и теплового комплекса. Были проведены монтажные работы по восстановлению двигателя циркуляционного насоса. К обеду теплоснабжение было восстановлено. Аварийные бригады продолжают обход трассы жилых домов. Ситуация находится на контроле Министерства ЖКХ и энергетики республики. Ситуация стабилизирована, котельная работает штатно. В настоящий момент устраняются последствия, которые были вызваны остановкой и падением давления в теплоносителя в системе теплоснабжения. На настоящий момент приняты все меры, подготовлен ПВР для размещения граждан, 30 коек. Но данный ПВР в настоящий момент не потребовался. Все граждане размещены по родственникам. Те квартиры, которые пострадали, в настоящий момент ведутся сварочные работы, ведется замена радиаторов, замена труб на новую и восстановление системы. Сама система теплоснабжения в селе Иенгра в настоящий момент работает штатно. Внешний и внутренний контур магистральной системы теплоснабжения. В республике продолжается работа по адресной помощи военнослужащим, участникам СВО и членам их семей. На сегодняшний день предоставлено 35 мер социальной поддержки в виде выплаты услуг. А также с января этого года были введены новые меры. Это предоставление земельных участков в собственность бесплатно военнослужащим, лицам, заключившим контракт о пребывании в добровольческом формировании. Оказание помощи участникам СВО и членам их семей на данный момент находится на особом контроле главы республики. Это предоставление права первоочередного зачисления в спортивные группы
в организациях, которые осуществляют спортивную подготовку, а также выдача детям спортивной формы для занятий спортом на бесплатной основе. Для получения этой меры необходимо обращаться в детские и юношеские спортивные школы. Также с 1 января 2024 года вводится мера, в соответствии с которым предоставляется 50% скидка на оплату жилищных услуг. Для получения данной меры социальной поддержки необходимо обращаться в агентство субсидий республики через многофункциональные центры «Мои документы». Специалисты аккредитованных IT-компаний в возрасте от 18 до 30 лет могут с 22 января и по 6 февраля подать заявки на отсрочку от срочной службы в армии в рамках весеннего призыва. Если у сотрудника нет личного кабинета на госуслугах или он не отправит свои данные, то организация сможет внести его в список самостоятельно. В Минцифры обратили внимание, что гражданин не подлежит призыву, если до 31 декабря 2023 года ему исполнилось 27 лет, и он был зачислен в запас в связи с достижением этого возраста. 323-ю годовщину отметили инженерные войска России. Этот праздник проводится ежегодно 21 января. В Якутии его начали праздновать с 2019 года, когда был дан старт движению «Юные карбышевцы» юноармейскому крылу инженерных войск. В честь этого события в квартале труда развернулась масштабная выставка с широким спектром военных экспонатов. Подробности далее. Данные войска предназначены для выполнения наиболее сложных задач обеспечения боевых действий, нанося потери противнику путем применения инженерных боеприпасов. В рамках выставки они ознакомят гостей и новичков со своей деятельностью, с принципами работы, используемой ими техники, а также поделятся ценным опытом. У нас есть в республике большое количество участников, которые служили в различных инженерно-технических подразделениях, в инженерных войсках. Поэтому, конечно, этот праздник, он имеет под свою почву. И ребята служат, ребята уходят на службу, есть ветераны, но и в совокупности, конечно, эта цепь поколения, она будет продолжаться. А подобные праздники – это все-таки профориентация, это знакомство со спецификой, потому что вот здесь ребята могут посмотреть, потрогать, увидеть. И торжественная часть также будет иметься, где там будет и информация доведена различная, то есть ребята увидят про войска, там послушают ветеранов. То есть, в принципе, я считаю, что это полезное мероприятие, в первую очередь, для подрастающего поколения. Отряд беспилотных летательных аппаратов Республики Саха-Якутия новый. Он был сформирован лишь в прошлом году. Однако за это короткое время военнослужащие уже получили опыт ведения боя с применением различных дронов. На выставке их задача рассказать и показать наглядно гостям, какими бывают беспилотники и как нужно с ними работать. Учат разными дронами летать. Есть вот такие для начинающих и, соответственно, большие. Есть FPV-дроны, соответственно, со сбросами и также ударные, которые именно летят на цель без возврата. То есть камикадзе, да, по-простому говоря. Вот вы видите очки, оборудование. Вот этот дрон имеет тепляк, ночное видение, есть сбросы разного вида. Учат быстро. Все они прошли специальные курсы. Обучение длится как 2 недели, так и 2 месяца. В первом случае вас обучат лишь управлению дронами, а во втором вам предоставят возможность подготовиться к ведению боевых действий более подробно и расширенно, вплоть до того, что вы научитесь оказывать медицинскую помощь. Марина Захарова, Алексей Степанов, Илья Сыромятников, Якутск. Якутия презентовала свои успехи и достижения на Дне строительства и ЖКХ на форуме «Россия». Председатель правительства Российской Федерации Марат Хуснуллин отметил, что строительная отрасль продолжает активный рост. По его словам, жилищные условия за 4 года улучшили почти 16 миллионов семей. Были отмечены результаты программы расселения аварийного жилья, по которой с 2008 года из 27,5 миллионов квадратных метров переселили более 1,5 миллиона граждан. Также с 2017 года в рамках проекта формирования комфортной городской среды было благоустроено более 111 тысяч территорий по всей России. У нас республика занимает 2-е место среди дальневосточных субъектов по дальневосточной ипотеке. Рассказали об решении, полном закрытии вопроса обманутых дольщиков в прошлом году. Решили вопрос порядка 2000 граждан нашей республики. Также ознакомили с ходом работ по программе переселения, по обеспечению жильем льготных категорий граждан. Регионы показывали свои достижения в области строительства и жилищно-коммунального хозяйства за последние 20 лет. Действительно, есть что показать, есть чем гордиться. И сегодня на павильоне Республики Саха-Якутия лично пришел Эрек Энварич, министр строительства и ЖКХ, ознакомился о ходе работ, которые были у нас выполнены за последние 20 лет, и о планах, которые мы ставим перед собой.
В сентябре 2017 года в Якутске была завита первая свая нового здания Якутского республиканского онкологического диспансера. Сейчас центр готов на 100% и готовится к работе. За процессом подготовки наблюдала наша съемочная бригада. Буквально считанные дни остались до официального открытия нового здания Якутского республиканского онкологического диспансера. В большом современном здании разместится стационар на 180 круглосуточных коек, 16 коек дневного стационара химиотерапии, поликлиническое отделение на 210 посещений в смену. Пребывание пациентов в медучреждении станет значительно более комфортным. Особое внимание уделено техническому обеспечению центра. Уже завезены и настроены высокоточные медицинские аппараты, которые позволят обеспечивать высокотехнологичную медицинскую помощь всем нуждающимся. Появилось новое оборудование, например, аниограф, аппарат, с помощью которого можно визуализировать просвет сосудов и полости сердца. Такой спектральный компьютерный томограф, двухэнергетический компьютерный томограф, 268-срезовый. Такой томограф у нас третий в России. Это один из самых передовых компьютерных томографов. В нем используется спектральный КТ, двухэнергетический, что улучшает качество визуализации опухолевых заболеваний, такие сложные, как печени, поджелудочной железы. На сегодняшний день в онкоцентре выполняется примерно 2000 операций в год. В новом здании планируется до 4500 операций. В том числе новое оборудование значительно расширит перечень локализаций заболевания, по которым может быть проведено оперативное вмешательство. До начала национального проекта, буквально несколько лет назад, мы не могли оказывать полную медицинскую помощь по многим локализациям. Пациенты вынуждены были выезжать за пределы республики. С начала действия и национального проекта, во время которого проведено переоснащение онкодиспансеров, онкологической службы, и сейчас с вводом нового здания мы можем оказывать медицинскую помощь практически во всех случаях, при всех локализациях. Штатное расписание нового онкологического диспансера предполагает работу более 1000 сотрудников. Это в 2 раза больше, чем в прошлом году. С 2017 года идет планомерная подготовка медицинских кадров для диспансера. И все они ждут момента, когда приступят к работе в новом современном центре. Александр Хавренко, Георгий Григорьев, Якутск. В Мирном по программе переселения граждан из ветхого и аварийного жилищного фонда на 19-25 годы вошло 15 многоквартирных домов. В 2022 году по региональной адресной программе дирекции жилищного строительства республикой приобретались квартиры на вторичном рынке для переселения 4 аварийных домов. Также производились выплаты компенсаций. Данные мероприятия в городе продолжились с марта прошлого года. В городе Мирном по адресной программе переселения граждан из ветхого и аварийного жилищного фонда на 2019-2025 годы вошло 15 многоквартирных домов. На сегодняшний день из 5 таких домов граждане переселены и произведен их снос. В этом же году заселение в каменную 9-этажку ждут еще 98 жителей алмазной столицы. Вообще срок сдачи был декабрь, конечно, 2023 года, но, к сожалению, из-за того, что здесь были нестабильные грунты, при начале строительства пришлось полгода коллегам стоять, и стройка была заморожена. По сути, полгода они не работали. Вот сейчас как раз мы получаем тот период, когда у нас смещение сроков происходит. На сегодняшний день разрешение на строительство получено, продлено, и бригада работает, то есть строитель работает, застройщик выполняет свои обязательства по договору. Как говорилось ранее, стройка началась еще в первом квартале 2022 года. Взялась за будущую 9-этажку строительная компания «Кинг-95». В свою очередь, ход строительства муниципальные власти контролируют еженедельно и по мере возможности содействуют в насущных вопросах. Трудится человек 40, значит, отделочные работы сделают, сантехнику, сварочные работы, лифты монтируют. Трудности, люди на улице работают, мороз, вот это трудность. А то другой материал есть, люди нормально работают, свое дело сделают нормально.
В ближайшие годы все еще много жителей города Мирный ждут своей очереди на переезд из аварийного жилья. Но бюджет города ограничен, и поэтому движение в эту сторону идет поэтапно и поступательно. По программе переселения граждан из ветхого и аварийного жилищного фонда строятся дома для переселенцев, приобретаются для них квартиры или выкупаются аварийные квадратные метры, чтобы на полученные средства мирнинцы могли приобрести жилье сами. Анна Васильева, Мирный. Посетители первого фестиваля ярмарки «Сделано в России» смогут приобрести различные товары от более чем 70 российских компаний, включая продукты питания, напитки и потребительские товары. Ожидается, что около 3 миллионов человек посетят мероприятия фестиваля за период его проведения. Напомню, что фестиваль «Ярмарка. Сделано в России» состоится во время китайских новогодних праздников с 27 января по 5 февраля в провинции Ляонин. Основной акцент на фестивале будет сделан на презентацию российской пищевой продукции. Выставка первой книги на языках народов Якутии открылась в стенах исторического зала Национальной библиотеки республики. Гости могут ознакомиться с полнотекстовыми версиями уникальных изданий. Подробности в следующем сюжете. Выставка первой книги на языках народов Якутии является традиционным мероприятием Национальной библиотеки. Ежегодная экспозиция представляет для посетителей старинные издания от 1819 до 1917 года, переведенные на якутский язык. Вместо книг в целях сохранности стоят распечатки с QR-кодом. Это издания, которые начинаются с XIX века, уникальные книжные памятники, переводы богослужебных книг с русского на якутский, на тунгусский и на чукотский языки. Переводы были сделаны с целью привлечения внимания, целью вообще распространения христианизации, православия именно среди коренных жителей Якутии. Переводы богослужебных книг стали первым толчком к образованию и просвещению населения Якутии. Самыми старинными являются книги, изданные православными миссионерами. Книги самые старинные из этой выставки, это изданы в Иркутске и Санкт-Петербурге. Первое и второе издание сокращенного катехизиса для обучения юношества православному закону христианскому, изданы в 1819 и 1821 годах, а также краткий катехизис, изданный в Санкт-Петербурге в 1844 году. Эти книги предназначались не только для распространения христианской веры, но также были первыми учебными пособиями для обучения якутской и русской грамоте. Во второй половине XIX века стали проводить работы по переводу священных и поучительных книг на языках местных народностей в самой Якутии. В 1853 году святителем Иннокентием, известному как Иван Евсеевич Попов-Вениаминов в Якутске, был организован комитет по переводу священных и богослужебных книг на якутском языке. Дошедшие до нас первые книги на якутском языке и языке малочисленных народов Якутии обладают не только культурной, но и исторической ценностью. Выставка первых книг продлится до 31 января, где каждый сможет узнать частичку истории республики. Тимур Калмогоров, Илья Сыромятников, Якутск. В Нюрнбергском управлении соцзащиты населения и труда ведется работа по приему заявлений и документов граждан, желающих организовать приемную семью для пожилых людей и граждан пожилого возраста и инвалидов, нуждающихся в постороннем уходе и изъявивших намерение проживать в приемной семье. С одной стороны, одинокий пожилой человек получает шанс провести остаток своей жизни в семейном кругу, в комфортной обстановке и, возможно, даже быть полезным. С другой стороны, принимающие в свою семью пожилого человека люди получают возможность реализовать свою потребность помогать нуждающимся, скрасить одиночество, продлить и облегчить чью-то жизнь. В приемную семью можно принять граждан, женщин старше 55 лет, мужчин старше 60 лет. За создание приемной семьи выплачивается вознаграждение в сумме 24 541 рубля. Граждане, изъявившие желание создать приемную семью, должны проживать на территории Республики Саха, точно так же, как и люди, которые, пенсионеры, будут поступать в приемную семью, они тоже должны проживать на территории Республики Саха-Якутия. И они не должны состоять в родственных отношениях, то есть не должны быть супругами, внуками, детьми, а должны быть совершенно посторонними людьми.
Эстафета флага первых зимних международных спортивных игр «Дети Приморья» прибыла в Якутск из Владивостока. Впервые в России продолжительность эстафеты составит более 40 тысяч километров. Игры пройдут с 18 по 23 февраля в городах Приморья. Отмечу, что соревнования проводятся при поддержке аппарата президента России Владимира Путина в Дальневосточном федеральном округе. Подробности в следующем материале. Посетив 5 регионов Дальнего Востока, флаг первых зимних международных спортивных игр «Дети Приморья» прибыл и в нашу республику. Герб Якутии стал 6-м по счету. Теперь наш регион официально стал участником игр. Грандиозное спортивное событие объединит более 1000 юных спортсменов из регионов Дальнего Востока, Республики Узбекистана, Беларуси, Северной Кореи и Китая. Из Якутии примут участие 28 спортсменов. Мы будем принимать участие по 6 видам спорта. Это у нас хоккей, шорт-трек, фигурное катание, лыжные гонки и биатлон. Сегодня наша команда готовится к этим играм и надеемся, что наши ребята выступят и покажут хороший результат. В программу включили 8 зимних видов спорта, в том числе сноуборд, шорт-трек и новое, но быстро набирающее популярность направление фиджитал-хоккей. По правилам игры сначала ребята должны продемонстрировать свои навыки в цифровой вселенной, а затем и в реальном мире. Волнения нету, наверное, скорее всего. Подготовка у нас отлично проходит. Надеемся занять призовые места на этих играх. Это такие серьезные соревнования для нашей республики, то есть престижные. Всегда бы хотелось занять призовое место. Традиционно одним из важнейших символов крупных спортивных мероприятий являются его талисманы. Бесстрашный серый волчонок Хани и ловкий маньчжурский зайчонок Уся водятся в Приморской тайге. Именно они стали символами соревнований. Получается, Уся это Уссури, река, город Уссурийск. Это город, в котором будет проходить соревнования. Хани что? Ханка, озеро Ханка, озеро Приморского края. Дети Приморья пройдут с 18 по 23 февраля во Владивостоке, Уссурийске, Арсеньеве и Артеме. На церемонии открытия последний герб на флаг игр «Дети Приморья» прикрепят во Владивостоке, тем самым дав старт началу масштабного спортивного события. Даяна Федорова, Георгий Григорьев, Якутск. Вчера в Ленске прошло открытое первенство по дзюдо. С утра до позднего вечера юные спортсмены соревновались за звание лучшего. Состязания стали отборочным этапом на игры «Дети Азии». По их итогам победители станут обладателями путевок на главное спортивное событие этого лета. 132 юных спортсмена боролись за звание лучшего на открытом первенстве по дзюдо. Такое число участников зарегистрировано впервые. На первенстве собрались не только ленские дзюдоисты, но и приехали спортсмены из поселка Витим и города Мирный. 40 человек мы привезли. К сожалению, у нас 4 самых жестких титулованных спортсменов заболели, не смогли приехать. Атмосфера вообще замечательная. Пока боремся, и победы, и неудачи есть. Я своих ребят оцениваю на твердую четверку. А они не в первый раз. Первенство проходило с утра до позднего вечера. Борцы то и дело сменяли друг друга на татами. Болельщики громко болели. Тренера контролировали каждый поединок, помогали, подсказывали, подбадривали. Некоторые делали это очень даже эмоционально. Борцы из поселка Витим оказались очень сильны. Во многих спаррингах они побеждали своих соперников уже на первых секундах. Они хорошо борются, хорошо толкаются, хорошо делают броски. Мне попадался ленский соперник и витимский соперник. Чуть бы не проиграл, но все хорошо. Но и ленские спортсмены не уступали. Даже малыши выкладывались на 100%. Я сегодня волновался, первое соревнование выиграл. Он как себя зашарили, не давал ему, чтобы я его валил. Он тяжелый был. На счету Евангелины Сивовой уже не одна победа. Перед выходом на татами снова тревога. Но настрой на победу однозначно. Главное победить и удержать еще это. Если удержишь,
покажешь, уже получишь оценку. Если на чистый пон упал, то победитель уже выше. Слушать, конечно же, арбитра и слушать, что он говорит, главное. И слушать тренеров, чтобы помогали. Вот это все главное. В первенстве приняли участие спортсмены с 9 до 14 лет. Это не только дзюдоисты, но и борцы всех стилей. Все поединки получились зрелищными, тренера остались довольны своими воспитанниками. Лучшие получили грамоты и медали. Вообще наши дзюдоисты молодцы. У нас и Айдашева Айдиля, значит, чемпионка республики, Потапов Глеб, победитель республики, у нас Сивова Евангелина, победительница республики, а также она бронзовый призер Дальневосточного федерального округа. У нас хорошие шансы выступить на Детях Азии. Победители первенства будут представлять Ленский район на международных играх «Дети Азии» уже летом этого года. Светлана Балеева, Виталий Андреев, Ленск. К этому часу это все новости. Наши корреспонденты следят за развитием событий. Оставайтесь с нами.